Наконец-то я нашел в Торревьехе, где можно набрать обычной питьевой хорошей воды. Вот такой вот автоматик на центральном рынке возле центральной Меркадоны. Цена, вот цены, 20 евроцентов за 1 литр, но в моем случае 8-литровая баклажка, вот 70 центов за 8 литров. Вот, и получается существенная еще и экономия. По качеству воды не знаю, попробуем и об этом вам потом расскажу. Пользуйтесь.